пиарщиком Малафеева бородаем уже все понятно. Наркоман Пономарев славянский кормился из рук Александра Януковича. Вчера она предложила правому сектору войти в исполком гражданской одежды. В схемах по Луганской области Ефремов даже Левочкин с Фирташем. Кто платит остальным боевикам, засевшим в Донецке? точно такое потешное террористическое войско собрано. Карикатурные персонажи. Так называемых лидеров, жадных к рублям, развелось уже столько, что всех не назовешь. Каждый спешит создать свою республику, чтобы выбить под нее и разворовать финансирование. Существует четыре образования, которые себя считают различными государствами. Одно образование – это в городе Славянск, Донецкая Народная Республика с Пономаревым. Второе образование, тоже Донецкая Народная Республика, находится в городе Донецке. Это Фамилия Лягин и Макович. Третье образование тоже Донецкая Народная Республика. Фамилия э, Пушилина, это из МММ, который. И четвертое это э, Новороссия э, Губарева. Из каких же корыт кормятся атары террористов? Эксперты уверены. Деньги из России поступают или поступали сразу по нескольким каналам. Ну, в России, естественно, тратит государственные, это государственные деньги, которые выделяются официально по сути, там, по различного рода статьям. Например, только через Федеральный фонд Россотрудничества. В прошлом году Путин потратил 500 миллионов долларов на так называемую помощь братским народам за рубежом. В нынешнем году, в апреле, хозяин Кремля заявил, что бюджет Россотрудничества возрастет до 5 миллиардов долларов. И Украина одна из первых в сфере его интересов. Факты причастности и российского государственного бюджета, и государственных корпораций. На сегодняшний день они мониторятся, там, если не украинскими спецслужбами, у которых возможно там ограниченные возможности, они точно мониторятся сегодня американскими, европейскими спецслужбами. И все эти факты могут рано или поздно лечь в основу жестких экономических санкций. Деньги на сепаратистов в самом начале конфликта Россия, а чего скрывать, в наглую перечисляла через свои банки. Тогда боевики получали зарплаты просто на карточке. Припинено финансирование 14 банков. Які були під э, фінансовими площадками власне сепаратизму, э, вже 300 кримінальних справ у цих фактах скеровано до суду, тобто перебувають вже на розгляді, на стадії судового розгляду. Ось тобто тут робота ведеться і робота триває. Когда эти фінансові лавочки прикрив фінмоніторинг і СБУ платіть стали налічка, йшло обналічування грошей. И выплаты просто инкассаторскими машинами, сумками. Причем это даже в Киеве было, даже в Киеве, не говоря о регионах. Целенаправленно эти террористы через обналиченные деньги получали. ежедневные транши для финансирования своей преступной деятельности. Есть и еще один путь движения миллионов из России в Украину, уверен депутат. Не секрет, что здесь работают гуманитарные проекты, пророссийские организации. Не секрет, что они финансируются теми или иными фондами со стороны Российской Федерации. Это касается и политических партий, это касается и других каких-то молодежных движений. То, что связано с Донецком, это финансируется через различные общественные организации, русские, кремлевские, то, что принято на Называть здесь пятой колонной. Почву для сепаратизма в Донецке готовили долгие годы. Это видел местный журналист. В Донецкой области долгое время создавалась пятая колонна. Что такое пятая колонна? Это коммунистическая партия, это партия Витренко, прогрессивная социалистическая партия Украины. Это общественная организация Донецкая Республика, общественная организация Донбасская Русь. И славянская партия есть. Компартия не случайно первая в списке. Коммунисты партию Путина. Они засветились не только в Одессе. Роль коммунистов в украинских событиях сложно переоценить. У вас неманы совести, и чести. Сидать на своем месте. Брехун. Дуже багато информации и материалов. Что до співучасті представників коммунистической партии в, террорист... в организации террористической сепаратистской деятельности. Взять хотя бы одного из зачинщиков донецкого терроризма, Павла Губарева. Когда Губарев только появился 1 марта, 2 марта я был у него в квартире, и в этот момент зашел в квартиру депутат Госдумы, Бессонов его фамилия, коммунист, в сопровождении депутатов коммунистов Донецкого областного совета. И они, как они очень выглядели, как друзья старые, да, то есть они общались, они пришли Губареву дать какие-то советы, подсказки, там, как-то с ним, с ним установить более плотный контакт прямо к нему домой. Оказывается, верные слуги Путина, российские коммунисты, с радостью объединили усилия с украинскими ленинцами, чтобы развалить Украину. Связь по линии интернационала между коммунистами нашими и коммунистами России появилась на фоне Павла Губарева. И они объединили свои усилия в создании всех условий для возникновения военного конфликта на территории Донецкой области. Монахи Троицы Сергиева монастыря прислали нам блок вот, календариков. Я вручаю каждому ополченцу. Через Губарева и его молодую жену, которая в ДНР значится министром. Русские деньги напрямую идут к боевикам. И они этого даже не скрывают. Из какого счета действительно вам приходят деньги сюда в Славянск? Деньги будут со счета предлагать Губарева. А ви червоні виродки будете зу... будете засуджені на нюнберзі 2 за ваші злочини проти української нації? Ситуація в Україні накаляється з кожним днем, і ті, хто спонсірують агресію, должны ответить. Пусть в этом хоть немного поможет карта финансирования кровопролития в Украине. Местные князьки, смотрящие и проворовавшиеся политики. Ими руководит клан Януковичей и люди Путина. Лестница терроризма восстановлена. Как высоко поднимется по ней Украина в своем желании наказать преступников? Ответ мы должны получить совсем скоро.